Я не знаю, чому прозвучало слава Україні! Слава Україні! «Слава, слава Україні! Слава Україні! «Слава Україні «Слава я у Франківській чи де? І я дуже рада відкрити сьогодні цей важливий і тур, і форум. Можливо, хтось думає, що це продовження тих форумів, що почалися в Одесі, потім був в Києві, потім був у Харкові. Але сьогодні починається зовсім новий етап. І сьогодні я би дуже хотіла, щоб ми сконцентрувалися на слові «дух». тому що Тому що майдан не може просто залишитися як стрілька історії. І перебуваючи нещодавно поруч із родичами загиблих хлопців Небесної Сотні, я почула такі дві. Фрази, я не знаю, яка з них більш доречніша. Е, не буде третього майдану, бо ще другий незавершений, а друга хлопці не буде третього майдану, буде вже останній. Я не знаю, яка з них правдивіша. Але я думаю, що рух це, мабуть, те, що ми всі з вами маємо створити, маємо зобов'язані. І не просто бути глядачами, слухачами. Критиками, а створювати цей рух і контролювати ці процеси, це велика різниця між тим, щоб стояти осторонь і говорити, як треба зробити, ніж знайти самому і спробувати це зробити. Це дві великі позиції, різні, абсолютно. Я спілкуюся з людьми, які говорять, що. Все, ми свою справу зробили, на Майдані постояли вже скільки можна, ми вже теж на це все надивилися і ми вже ну, пішли займатися своєю справою. Дорогі брати і сестри, як ви думаєте, в мене немає зараз своїх справ. Ви сумніваєтесь, що я не хочу записати альбом, завершити, і вийти до вас на великому концерті з новими піснями? Напевно, що ніхто з вас не сумнівається, що я неймовірно тугую за сценою. Ніхто взагалі тут не сумнівається в цьому. Але я знайшла в собі сили все ж таки відірвати свій час і, і подивитися на те, що з цього буде. І в мене тільки бореться два почуття. Або з цього щось буде, або з цього щось має бути, бо інакше взагалі вже невідомо, коли які ініціативи ще почнуть підніматися. Слава, ни воля. нибило, нам, братья-украинцы, усмехнется доля. нибило, наши вороженьки я крося на солнце Западу, верные, братья, у своей стороне. Душу телу, И Цього... Роз... Можна тебе зачепити, коли у тебе є гроші. Це їх логіка. Але кожен раз, коли і у кожного, кожного людини є такий момент, коли ти втрачаєш націю і, ти... Ти, я, і є, є момент, коли ти дійсно дуже гарний настрій, кожен раз. Uh, і це не спеціально для вас. Я пам'ятаю uh, слова великого франка. І це кожного в руках тяжкий залізне молод і голос сильний нам збори, як він приміть. Лупайте калу, не не спи, не спи, не спи, пас, скалу. Нехай ні жар ні холод, не спинить вас, носить трудний справу і голод, бо вам призначена скалу Сюд. Ми займові. Вашу дозволу в російській мові, щоб я до... Я працюю над своєю мовою, але і дозвольте мені також, щоб більш вільно донести віднесли поставили думки, бути розмовляти трошки російською. Ми їх розмірні за це. Потому что они не так сильные. Они сейчас всем душают. Да успокойтесь вы. Ничего не будет, нет простых ответов. Все, кто вам говорят, что простые ответы это популисты. Когда я ехал к вам, там э, есть министр главный, назвал нас политическими аферистами, которые хотят в аферу страну. То есть настоящая лишь то, что, то что, то, что они, то, что они делают. А мы, которые хотели это изменить, мы, их Все очень просто. Для меня есть две Украины. Я много лет жил в Украине, я учился здесь, я э, э, был вооружил, в вооруженных силах, все родился частью э, приготовленных войсках. Я, э, я жил как, как обычный гражданин, я много сюда приезжал как президент, как министр, как депутат и так далее. И хочу вам сказать, для меня есть и Украина. Я, вот, а Украина и много ваших жителей, вашего города. Спали свои головы на Майдане. Первый человек, один из которых погиб на Майдане, был отсюда. На фронтах войны. Сотни людей умерло. И они, с одной стороны, люди, когда я приезжал на Майдан в 2004 году, на Майдан в 2013 -го году, были ваши дети, люди, которые шли, ночевали в палатках, а эти, которые с трибуны прорвали, они ночевали в своих них в богатых замерных домах. Потому что это дело происходило в обоих ход. Ход. Эти, ваши и наши, они элькоседы. Они эль там какие-то там хлеби, чуть-чуть там, там полосу, которую принесли. Те у тех вокруг были страны, когда они хотели эксклюзивно есть. Когда они уставали от Майдана, то есть наши люди не уставали, а когда они уставали, они уезжали на бикет в Монако, куда-то в Швейцарию, потом опять в войну. В результате, когда победа пришла в раз, люди разошлись, те, которые ели колбасу, которые сидели по балаткам, которые реально рисковали жизнью. А эти перешли в свои кабинеты, где там они чуть-чуть, там -чуть, да, несколько месяцев никогда не были всего лишь. И реально, две Украины, одна, которая любит страну, которая страдает, которая погибает и другой стороны вот эти, которые при всех властях, или в кабинетах, или близко у кормушки. Я много раз был, ну, конечно, не так много, как, конечно, наши солдаты, я не буду сравнивать это, я не хочу как-то себя на шею поставить, но был на да, передовой, общался с солдатами. Это самые лучшие люди на земле. Украина, не просто украинцы защитили себя, они защитили, как в свое время австро империя, Капсбурги, защитили всю Европу от атаманского нашествия. Спасли реально тогда европейскую цивилизацию. Точно так же, от нашествия Востока, еще раз, в 21 веке, на этот раз, перед флаг защиты Европы, это Украина и ее солдаты, которые защищают себя, спасают Европу, которая в целом не догоняет это достаточно неблагодарно, если честно. Но какая разница? Мы Мы это делаем, и какие я был хорошо, помню, когда мы сидели с нашими солдатами, наши разговоры, они удивительны. Это действительно каждый из них политик, каждый из них экономист, каждый из них просто пойдет, пошел. они думают, они точно знают, почему они там. Но я много времени провожу в кабинетах ластики, в этом треугольнике там Грунцевский, Банкова и Рады. Я практически не слышу от них разговоров про наших солдат. Они говорят про что угодно. Вот когда такие разговоры. Да, конечно, заявление делают всякое. Про что угодно. Про предприятия, про потоки, про ушелные счета, про партии какие-то слоги. Я практически не слушаю разговоры про наших солдат. И это убивает. Потому что реально есть опять для Украины. Одна, которая погибает, страдает, потому что она любит страну. И другая эти, которые за, за их спинами опять снова передел сделали несколько дней тому назад в Верховной Раде. Поэтому нам нужно эту ситуацию избегать. Они вышли из поля обслуживания полностью, из зоны обслуживания полностью. Когда депутаты голосуют за то, что признать действие правительства абсолютно большое, не, не, эффект, и через 10 минут голосуют за то, что это правительство осталось, они плюют в лицо своего народа. Когда депутаты одно говорят совсем о трибульге, потом занимаются разводками. Разводка стала самым главным спортом украинской политики. Кто кого разведет, на какое время, настолько много. Они пришли из 90-х годов. Все они кидали, кидали друг друга. Они пришли в политику, сейчас кидают украинский народ. Но это недолгий разговор. Поэтому я считаю, что мы той ситуации, когда у нас есть ситуация, когда полностью правый парламент объявил независимость от собственного народа. В принципе, они объявили, чихать мы на вас хотели. Десятки миллионов наших сограждан. Так может, если парламент чихать хотел на людей, может, тоже люди начихать на этот парламент? Если, если парламент объявляет независимость от народа, Тогда народ должен объявить независимость от парламента и уволить такой парламент. Потому что парламент не может уволить народ, а народ может уволить парламент.